Друзья, вы на канале MA2007. В этом видео вам покажу, что будет, если ставить на морозильник на 1 час аммиачного селитры. Сейчас мы будем потестировать это. Ставим на морозильник. Вот, поехали. На холодильнику, морозильнику 1 час. 1 час. Что прошло? Вот, ничего не прошло мне. Так он выглядит. Аммиачная селитра. Вот, еще видеть, что имеется селитра. Вот вам покажу сейчас ее. Вот я открою ее. Так, да. Выглядит. Камера не маленький цветик. Выглядит. Но если это видео вам понравилось, ставьте лайк и подписывайтесь на мой канал. И пока.